На конкурс дети читают стихи Чичилана Грома, 6 лет, воспитанник Кировского детского сада «Солнышко», прочтет стихотворение «Покормите птиц» Александра Яшина. Покормите птиц зимой, пусть со всех концов летятся, как нам домой, стайки на крыльцо. Небогатые корма, горы зерна нужно, горсть одна, не одна, будет им зима. Сколько гибнет их не счесть, видеть тяжело. А ведь в нашем сердце есть для птиц тепло. Разве можно забывать, улететь могли, а остались зимовать заодно с людьми? Приучите птиц в мороз своему окну, то без клетки не пришлось встречать весну.